Как вам соревнования? Соревнования очень классные. Хочу рассказать, как мы вообще на них попали. В предыдущей гонке мы были волонтерами. И организаторы дали нам такую возможность поучаствовать бесплатно. За что хотим выразить им благодарность. И сказать, что кто ищет, тот находит. То есть у некоторых людей, да, бывает, нет финансов для того, чтобы поучаствовать. Но всегда есть какая-то возможность найти выход из положения. Скажите, жило было? Э, ну, честно говоря, да, я ожидала немножко другого совсем, но эмоции, все круто, все преодолимо. Э, классно, что очень много воды, э, это взбатывает и плюс придает какие-то эмоции такие пикантные, это очень круто, всем советую. Я не жалею, в ребят, приходите на гонку нации, занимайтесь спортом. Еще можно сказать? Давай. Я хочу поблагодарить вот этих ребят, которые снимают э, такие социальные проекты, такие э, видеопередачи, э, которые позволяют э, формировать культуру здравомыслящих людей и людей, которые хотят себя как-то проявить, в чем-то поучаствовать. Выше, и еще, еще был такой случай, когда мы бегали, там э, парень подсаловал девчонок, но при этом он сам не участвовал. И такие персонажи, я хотел бы поднимать их надпись, потому что на самом деле, э, ну, у меня есть небольшие достижения в спорте, но я скажу, что для меня э, это тоже было тяжело преодолеть эту дистанцию. Так вот, вы сначала преодолеете, а потом э, смейте с кого-то или осуждаете. Э, благодарю вас за такую передачу.